Итак, друзья, когда лучше подождать, а не ломиться вперед? Давайте в этом видео я предложу вам инструкцию по выживанию для тех, кто чувствует, что бьется головой в закрытую дверь. Давайте разберем разницу между пассивной трусостью и каким-то активным стратегическим ожиданием. Назовем его тупик или пауза. Вот вы, например, стоите перед дверью. Вы точно знаете, что вам туда нужно зайти. Вы приложили усилия, чтобы дойти до этого порога. Но дверь почему-то заперта. Какая будет ваша первая реакция? Ну, нажать на нее сильнее, потом постучать, а потом какой-то лом найти, чтобы выломать этот замок, потому что вам нужно туда войти. Друзья, культура успеха говорит нам: сдаются только слабые. Стучите там, и вам откроют. Если не открывают, выбивайте дверь. На что, если сейчас самый смелый поступок – это просто отойти от двери и сесть рядом? Что, если ваше упорство – это не сила воли, а обычный страх признать, что время еще не пришло? Мы живем в мире, который обожествляет любое действие. Нам кажется, что если мы не движемся вперед, то мы деградируем. Остановка воспринимается как поражение, ожидание как потеря времени. Но, знаете, в природе все устроено иначе. Зерно не ломится сквозь асфальт в середине зимы. Оно просто ждет. Оно копит силы внутренней холодной земли. Оно знает, если прорасти сейчас, то оно погибнет. Почему мы решили, что мы умнее природы? Почему мы пытаемся ускорить процессы, которые требуют вызревания? Как отличить мудрую паузу от обычного нежелания действовать? Давайте разберем механику правильного момента. Давайте пойдем в ту точку, где наше давление на реальность начинает работать именно против нас. И поймем, почему иногда самый быстрый путь к цели – это полная остановка. Давайте посмотрим на то, как реальность дает нам сигналы. Вот вы замечали, что иногда все идет как по маслу. Нужные люди звонят вам. Обстоятельства складываются в идеальный пазл какой-то. Мы прикладываем минимум каких-то усилий и получаем максимум результата. Это значит, что мы попали в этот поток. Но бывает и наоборот. Любая мелочь превращается в проблему. Например, в бизнесе, в работе какие-то договоренности срываются, техника ломается. Мы тратим колоссальную энергию просто на то, чтобы удержаться на месте. Это не происки судьбы, это сопротивление среды. Мир буквально говорит нам: не сейчас, путь закрыт. Знаете, наш разум слишком гордый, чтобы слушать. Мы называем это преодолением трудностей. Мы входим в азарт какой-то борьбы, и в этом азарте мы не замечаем главного. Мы тратим ресурс, который нам понадобится для настоящего рывка. Ломиться вперед, когда среда сопротивляется, это все равно, что грести против течения какой-то горной реки. Мы просто вымотаемся, мы потеряем все весла. И когда, наконец, река эта успокоится и даст нам шанс, у нас просто не будет сил, чтобы просто поднять руки. Стратегическое ожидание – это не лень, это активное сканирование пространства. Вот вы просто сидите, вы наблюдаете за ветром, вы ждете, когда напряжение в системе спадет. Вы ждете, когда дверь сама слегка приоткроется. Зрелость наблюдателя – это умение чувствовать ритм этой реальности. Понимать, когда мир делает вдох, а когда выдох. Пытаться действовать на выдохе мира – это просто самоубийство для всех планов. Происходит тихое возревание. О чем на самом деле это ожидание? Это время для внутренней своей работы. Пока внешняя дверь закрыта, открыта внутренняя. Если вы не можете изменить обстоятельства снаружи, значит, пришло время изменить что-то в себе. Вот часто мы не получаем желаемое не потому, что нам не везет, а потому что мы еще не являемся тем человеком, который способен это удержать. Нам нужна пауза, чтобы дорасти до собственного успеха. Ожидание – это фильтр. Он отсеивает все лишнее. В тишине ожидания вы начинаете видеть, что ваше желание было продиктовано модой или зависимостью. Или вы понимаете, что ваша цель требует другого подхода. Если вы можете выдержать паузы и не разрушаться от скуки или тревоги, вы становитесь просто неуязвимой. Вами больше нельзя манипулировать через спешку. Вас нельзя заставить принять невыгодные условия, пугая уходящим поездом. Тот, кто умеет ждать, владеет временем.
А тот, кто владеет временем, владеет всем миром. Вот посмотрите на великих мастеров любой сферы. Вот охотник может часами сидеть неподвижно. Инвестор может годами ждать какой-то важной одной лишь сделки. Хирург, врач может ждать нужного момента для просто одного разреза. Их успех – это не суета, это точность. А точность рождается только из умения ждать. Разрешите себе не ломиться, разрешите себе побыть в этой паузе. Почувствуйте, как внутри вас копится такая спокойная уверенность. Она не требует доказательств, она просто знает, когда дверь откроется, вы будете готовы. Вот наступает момент, дверь эта открывается, вы делаете шаг, и все происходит мгновенно. Успех обрушивается на вас, взлет оказывается каким-то резким, головокружительным. Вы чувствуете себя просто на вершине мира. Вам кажется, что теперь так будет всегда. Но у каждого резкого взлета есть своя теневая сторона. Чем выше вы поднялись без подготовки, чем быстрее был ваш успех, тем опаснее становится почва под вашими ногами. Почему резкие взлеты так часто заканчиваются крупными падениями? Какую цену мы платим за мгновенный триумф, к которому не была просто готова наша психика? И почему иногда медленный путь – это единственный способ не разбиться вдребезги? Давайте в следующем видео разберем феномен быстрого успеха. Давайте зайдем в тему, почему, например, резкие взлеты часто ведут к падению. Мы поймем, как выдерживать перегрузки достижений, не потерять себя на этой вершине. Мы продолжим строить траекторию нашего пути, там, где каждый наш шаг будет осознан. Друзья, напишите в комментариях одно слово. Что вы чувствуете, когда понимаете, что нужно ждать? Раздражение, покой или же страх? Просто назовите это чувство. Дальше мы будем разбирать это все подробно. Оставайтесь со мной. До встречи.